Выложки, что нам за эти замок еще понадобится? А да я оттуда все вытащил, там еще одна коробка. Не, я понял, я думал мусор сюда будет. Кидай. Так, ну здоровый ради то под 60 литров они как-то странно их накидывают по весу бывает там знаешь 55 52 литра вот такой мешок объемники на тот дом тоже ему надо ну, говорил, да, еще один дом будет, возможно, и там такого же плана. Так, это вот, хуйню куда сюда? Наверное, пускай внизу. Будет это обратный клапан. Сюда, сюда. и тут, короче, где-то понизу. Там, да. Что надо кидать? Еще лазерник или... Что мне сразу припаять угол, наверное, да? А, да нет, там место как здесь. Может, Паш, может даже ниже опускать. Ниже тут же манометр. Угу. Бля, мне надо карандаш или беленький, или этот надо подточить. Ну, вроде, uh -huh. да? Uh -huh. И тут что, угол-угол? -у -у. Ну, 45 есть? Да. Ой, туда канашку выводить, да, пиздец, конечно. Слышишь? Ну, гильза... Да, гильза есть, Восковый... а, ну она же там стяжка, сколько там, там стяжка, что? понимаешь. Там пена задута и этот, и стяжка. Стояк, компенсаторы поставил. Так, остался есть. дренаж. Для дренажа все готово. Забор воздуха. Вот у нас датчик. И муфта у нас надо, да? А муфта я, кстати, взял ее так, в запас на всякий, всякий случай, случай да. Потому нет, что там раз труб есть. Э, перфоратор, да? Э, сейчас я принесу перф. Я не знаю, надо бур найти длиннее. Э, длиннее 50, не знаю. Толще, толще, 50. толще. 50. Надо, наверное. 50. Есть 16. раз. Да, вот это. Паша, заглушку вытащи, я сейчас прорежу этот пером дырку. Так, шарапан есть. Сейчас я найду перо, прорежу отверстие. И, и идем вот туда, Да. Слышишь, а ровно он не становится вертикально пер. Или хер узнает Я просто убрать хотел Потом заснул да. Ты, ты чтоб... думаешь и так сквозь То просто... ты в трубу наверное ту Чуть-чуть отступи угу. Где-то вот так Не хочется Пока не отколешь Блин что-то, по-моему, дырка, да? Вот сюда. Похоже, на пробки. Ну, блядь, все равно оно не вылезет. маленькая надо будет, а это самый большой бур у тебя? Да, тут ничего нет. Слышишь, есть... а есть. что у нас есть? Блять, это удочка. А ну на конце вот, вот этот. Давай, если я его оттуда поймаю, то хорошо, да? да поймаю. Вот. Блять, а может он. Может он в соседнюю комнату. Там фонарик сейчас. Короче, не попадаем а в канашку. Как надо, сверлим новую дырку. Бросай. Оп, есть, принял. Все хорошо. Свечу фонарем. Да, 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 видно? Все, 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 да, отлично. Все, сейчас короночкой рассверливаем и будет ништяк. А от а, трубы, от а, трубы. А, трубы. А, сантиметра три. Ну, теоретически, но сверлить надо коронку. Сталося не так, как гадалось. Тримай. Тримай. А, есть даже отлично. Да, сейчас А мы бурим тут, блядь. Что мы тут бурим? Жопа какая. А, бля, бля, никуда себя ты дал. Ну, отлично. Дирка есть. А, а то пен, пена, пена Пена и подложка. А харе, харе, пак. Не надо, не надо. Уже Я труба. Вот эту... Трубы. Смотри, а она душена. Нет, она промоется. Она ныряет хорошо. А... За ним, да? Да, я пошел, сейчас ее там приму. А я тебе, не, давай я тебе сюда подам. ты натянешь сюда. На этот. Это, это... Там мы так не получим. Подожди, давай протяжку сделаем. А, тут шпилька где-то есть. Во-первых, а надо убрать. Так, все, такое подключение. Тут обязательно. Слышишь, тут бы коленца не помешало, а может быть сейчас колено найду. А тут ее можно где угодно снимать. Сейчас туда ныть. нет, да? Да нет. Тут нет. Угу. Хорошо становится. Есть, стало. Тут слушательную палку можно убирать. Она спасла, ты что? Ты, ж, ты, ж, ты мерил вот здесь? Да, да, да. А я, короче, смотрю, и такое от звука, когда ты том, бьешь оттуда, звездочка расходится. И от эпицентра и лучики такие. Да, да, вот да. Так? Я такой, физика. вот. Так, и тут делаем то же самое. Вот так получилось. По красоте будет в плинтусе. Так, тут выхода. И також будет плинтус. Тут прораба зарубать какой скорб. Это все будет ништяк. И берем, что у нас здесь. сейчас же тут настроен. ладони. Подаем водичку. Оба, пошло. Опа, пошло. Надо бобинку принести, наверное, этот и свет воткнуть. Ну, чтобы свет воткнуть. Так, все, нагнетание пришло. Треба самобус зафиксировать правильно. Так, Так, коротше кажучи, все налаштували. Зараз прогоняємо воду, регулюємо рівень води в бак. Так, ну, можна сказати, що об'єкт буде зданий. Було трошки складно ще із-за рівня цієї гільзи ця гільза виходила в гараж але там не у цьому рівні, а була зміщена вліво, Тому зразу дупляна відбила, прийшлося трошки помучитись, поки знайшли. Але фізика зробила своє діло. Туди штричку і молотком били, посипали трошки клею для плитки, і воно зразу проявилося звідки ми били. Ось така ніштяк. І то вийшло це випадково, тому що коли слухавкою, паличкою простукувало і могли трошки у рівень не попасти. Була там така собі зміщення десь на 5-7 см. А так, коли штричкою пробили по кафелині, то все проявилося. Так, тут у нас шнур, манометри, вхідний уголь фільтр АГ, каталітична загрузка, з'єднання, все через бойпаси, бойпаси для того, щоб було зручно від'єднати балон та не залишаючи домівку без води. Щоб нагородити байпаси і всяку таку шляпу. Так, це у нас воно обійна смола гідролайт 2, 3 по 25 літрів, 75 літрів. Ось так. Все налаштовано байпаси панашка, дренаж звичайною трубкою без роз'єм і манометр на виході. Тепер потрібно. взяти проводи до, до і після системи та власнику надати ці бумаги. И на цьому все.